Добрый вечер, Десногорск! Пользуясь случаем, хочу передать привет всем своим друзьям и знакомым, а также поздравить свою любимую доченьку Викульку с днем рождения. Викуля, с днем рождения! Я тебя люблю! Я поздравляю Лилию с окончанием школы. Желаю ей оставаться такой же красивой, умной, доброй, хорошей. Успех ей в жизни, в учебе, ну и всего самого хорошего. Я передаю привет всем своим родным и близким. Передаю привет моему любимому театру. Передаю привет моему любимому театру «Гному» и всем моим любимым театралам. Меня зовут Николай. Я сам из Санкт-Петербурга. Здесь работаю сейчас в командировке. Работаю на строительстве новой станции. Вот. Побывал я в многих городах спутников нашей России, так что есть с чем сравнивать. Скажу, что Десногорск самый такой чистый, самый красивый город и более современный по сравнению с остальными городами. Мне здесь очень нравится. Живу тут уже недели три. Погода замечательная. Очень нравится ваше водохранилище, рыбалка тут замечательная. Очень культурные места отдыха. В общем, каждые выходные гоняем тут футбол на вашем стадионе в юношеской школе. В общем, замечательно проводим время. Желаю всем хорошего лета, жаркого, теплого, побольше впечатлений светлых. Чтоб у всех было все хорошо. Меня зовут Масло Анастасия. Меня зовут Даша. Мы бы хотели передать привет нашим учителям из второй школы, а также нашей любимому классному руководителю Слане Ивановне. Мы выпустились у нее с 9 класса. Кто-то у нас уходит в другой класс, кто-то в колледже, кто-то остается. Я, например, ухожу в другой класс. Хочу передать привет своему новому классному руководителю Валентине Егоровне. У нас тут дождик собирается, сейчас вон ливень начнется, у нас тут молнии, гроза, град, в общем, лето хорошее. Хорошее настроение, очень жарко, в кофтах стоим, вот. Ну, пока. Всем привет, мама, папа. Я всем передаю привет, всем близким, всем друзьям. Всем привет. Меня зовут Наталья. Я хочу пожелать нашему городу процветания. Я хочу пожелать нашему городу, чтобы здесь было поменьше зла, побольше добра, чтобы Господь всегда пребывал с нами. И, ну, не знаю я, что еще. Привет, Десногорск. Я хочу передать привет маме, папе, который в другом городе живет. Я приезжий. Мы приехали к бабушке, дедушке. Хочу передать привет большой сестре своей. Большой привет двум двоюродным сестрам и одной двоюродной, которая живет в другом городе. Десногорск, я тебя люблю. Ha ha ha!